Пляж Волочаевский. Вот 2 дельфина только что. Ну, в общем, он весь в мазуте полностью. Он Мазут его даже не счищается. не счищается. Своими глазами это видите. Обратиться к международному сообществу, лидерам развитых стран с просьбой о технической и технологической помощи и содействии с привлечением иностранных бригад профессиональных спасателей с полным техническим снаряжением.